Ребята, всем привет! Мы на новом объекте. Только-только вот зашли, еще даже не переодевались ничего. Тёма камин раскрывает. Будем камин демонтировать. Заказчик разрешил этот камин забрать себе. Смотрите, какая красота. Капец просто. Капец просто. Куда мы его поставим? У нас не знаю даже, куда и ставить. Где мы его хранить будем. Без разницы, где я буду хранить его. Без разницы. Самое главное его разобрать. Он из камня, да, какого-то сделан? Получится ли нам вообще его разобрать? Он склеен, наверное. Да уж. Склеен, наверное. Как думаешь? Это вверх, что ли, Думаю, поднимается? склеен. Приколи, получится его только на помойку выкинуть. Приколи. Как понять на помойку? То есть его ломать, что ли? Ну он склеен, походу, реально. Прикол. Крутой камин. Он тут такой хороший. Реально склеен, походу. Не судьба? Вот это сюда. Я не знаю, его разобрать, но, наверное, даже нереально. Ну, дверца останется. Блин, ну реально. Его сложно. Все части, все элементы здесь, они раздельные. Что вот эта часть, вот эта, вот эта, вот эта, вот эта часть. Они все части, они склеены, вот даже видно здесь. Каким-то супер-пупер-мега клеем. Да? Угу. Дверца крутая. Вот такая вот. Вверх поднимается. Ну, топка останется. Разве что. Топка. Да может и получится сохранить. Надо посмотреть будет. Хотелось бы, конечно. Смотрим. У нас, ребят, тут задача. Может здесь придумать, как дверца? Вон, видите, какой. Сетки где-то. У нас задача камин разобрать. Здесь потом надо будет крышу делать. С камина вот такая труба тут есть. Вот. В принципе, эту трубу можно к нам в баню под печку. Смотри-ка. Или жирная более труба. Вот эти материал, кстати, вот вообще не горючий. Огромная такая. Этот материал тоже куда его повыбрасывали? Хороший материал. Если бы его сохранить, но, увы, наверное, не получится его сохранить. Это уже по ходу разборки будем смотреть. Тут 2 листа ГВЛ, это вот я лепил когда-то в свое время. Так я помню, да, это все делали года 4 назад. Даже изначально покрасили сначала стенку, видишь? А потом почему-то решили ГВЛ прибавить. Не помню почему. Тёма, это что-то каротит она, походу? Ну, тут Не до конца вставлено. Оставь просто, оставь, не трогай. Ладно, вот так вот покажу вам тогда. Разобрать надо будет, утеплитель снять. Потом там все обработать. По новой крышу сделать. За пару недель, да, надо будет сделать. Желательно. Желательно. Делов много. Долго здесь оставаться нельзя. Ну, крышу мы же все демонтируем. А зима идет. Понимаешь? Да холодно, да, будет все, когда уберем, тут вообще дубак будет. Весь утеплитель убрать. Получается, весь утеплитель, который тут весь на помойку полетит. А новый-то уже заказал, да, Тёма? Он должен прийти в понедельник.
На следующей Понедельник неделе? Сегодня. А сегодня должен прийти? Но он сказал, что край среда. Но нам до этого надо разобрать вот этот камин. А какой утеплитель заказал? Я этот камин вызвался разобрать бесплатно. Но если не получится его разобрать в целом состоянии, Придется платно, да? не знаю, платно, не платно, но, блин. Вызвался бесплатно, думал, что если он нам целым останется, но это надо будет потрудиться, чтобы его целым оставить. Ну, потому что это серьезно потрудиться придется. Эта конструкция, она уже как монолитная получается. Но останется топка и останется прикольная дверь. Точно. Которая открывается вверх. Может будет в будущем из этого сделать тот же самый камин. Так мы же не хотели камин делать. Где? Ну, если будем дом пристраивать, Почему или бы не сделать? мы хотели печку делать. Можно камин сделать. А тепло-то от нее будет? Будет тепло. Ну, не тоже же там капец, но можно посидеть, погреться будет. Печка-то у нас будет в парилке. Не, я имею в так виду, будет я котел имею в виду просто. в другой уже дом, когда будем Не, строить. когда это уже все, это загадывать далеко не надо. В парилке у нас маленькая печка, ты чё? Причем здесь этот камин? Камин-то для чего? Чтобы вот, блин, здоровый, да? Он? Да, конечно, здоровый. Его надо уже в дом ставить. В том. Ну вот, я про что и говорю. Может, получится вообще разобрать? Не знаю, будем смотреть, ребят. По идее, если бы его получилось разобрать, вот эта часть, она должна подняться. Ну, ни хрена. Оно все склеено, да? Понимаешь? Только если все это подпиливать реноватором, да, допустим, конечно, со сколами и так далее, и потом это все восстанавливать. Кто-нибудь разбирал? Пишите комментарии, может кто-то камины Только разбирал. сама вот эта часть, одна весит, мне кажется, капец. Короче, будем сейчас вот это разбирать, там посмотрим. Угу. Что переделать? И тут тоже ну, сейчас пока камином занимаемся, а потом уже дальше крышей будем заниматься. Всю крышу переделывать надо. Потом тут же, уже на других этажах, надо будет делать ванные, да? Ванные комнаты. Так что вот так вот, ребят, подписывайтесь, будете смотреть, как мы этот камин будем разбирать. Самим интересно, что там получится, не получится разобрать его. Хотелось бы, конечно, сохранить. Хотелось бы сохранить, но походу, увы. Думал, будет все по-другому. Ладно. До следующих роликов. Подписывайтесь на канал.